Вы быстро устаете днем, вы часто просыпаетесь ночью, вы не можете хорошо выспаться, у вас постоянно сонливость днем. Причиной этого очень часто является апноэ сна. Врач-сомнолог клиники CityLab сможет объективно оценить ваш сон и помочь его исправить. Все очень просто. Для этого нужно взять домой настроенные на вас приборы, установить их дома перед сном и вернуть их в клинику утром. Узнав причину, мы легко сможем вам помочь. Эффективность нашего лечения близка к 100%. Звоните по телефону 211 0081. Мы ждем вас по адресу город Самара, улица Новосадовая, 140, клиника CityLab.